Выбираем краску по металлу. Цвет. Какой мы цвет берем? Шоколадная, вишневая, желтая, оранжевая, красная, зеленая, салатовая, виноградик, голубая. Прикольно так сделали на банках. Это мы под камин выбрали. Сегодня бесплатная колеровка на краску Альпина. У нас внутри дома коридор покрашен в кондор, но у кондор платная колеровка, но нам не сказали сколько. На Альпину сегодня бесплатная. Мы купили... Ты взял 3 литра или 2,5 корыца? 2,5 литра мы взяли акриловую краску. Нам ее подколируют в цвет. Сказали погулять немножко, но мы смотрим покрасить каркас нашей лестницы на 2-й этаж. Как бы я думала шоколадную, Вадим хочет серую. Не знаю, смотри, какой здесь. Это кофейный цвет. Вот матовая есть. Я думаю, матовая. Зачем, чтобы она блестела? Цвет только. Цвета вот. Ну, это желтая. Бежевый пал. Побольше надо выбрать. Ну, побольше, да. У нас просто каркас. Лестница у нас не зашита. И у нас грунт такой. Как у нас цвет грунта такой вот. Ну, такой. Надо покрасить в очень-очень красивый цвет. Ступеньки у нас шоколадные, но Вадим не хочет в шоколадный цвет. Золотистый, это для пола уже, я смотрю. Это эмали специальная. Вон универсальная, наверное, нам там смотреть надо. Ну вот тоже Альпина, ну блин, дорогая. Наша 28 рублей. Да, 28,47. 28 за 2,5 литра. Так, Каролинка, красно-коричневая, желто-коричневая. Ладно, определимся сейчас с цветом. Мы тут нашли эмали по металлу. Вот, смотри, вот тебе цвета. Какой цвет? Не знаю, я предлагаю шоколадный, Вадим серый. 14 серый ты хочешь? Серый. 14. Ищи 14. Здесь должна быть на полках 14. Нету? 10. Не, а тут вот здесь полки помеченные. Вот, допустим, 1, 11, 5, 6, 7. А здесь не помеченные по этому краю. Это Славен. Смотри, быстросохнущий грунт эмаль, антикоррозийный. Это грунт будет. Славен. Ладно, смотрим дальше. Вот тебе мав краски. Эмаль, аэрозоль, алкидная. Вот, смотри. Какой? Черный янтарь, шоколадно-коричневый, базальтовый, серый. РАЛ 7012. А здесь РАЛ не указан. Смотри по пятнам только. А смотри, какая блестяшка. Видишь? Серебристый металлик есть. Это, наверное, 7001, да? Нет, это РАУ 7040. А здесь нету 7040. Вот где светлее. Видишь, он светлеет. Вот такой будет, как светлее. Нормально. Нормально. А краска у нас... А какую? Ты здесь брал краску, нет? А, вот это, интерьерная, да? Ага. Все. И по металлу взяли коричневый. Я Вадима уговорила, шоколадный. Мы попробуем один маленький кусочек. Если оно с лестницей будет сочетаться, то покрасим всю металлическую основу. Если нет, то краска пригодится, останется что-то еще покрасить. И купим тогда серую. Вот такой цвет серый. Да ну, серая с коричневым не будет сочетаться. Мне кажется, коричневая лучше. Так, нам нужен тазик, куда наливать краску. Но он продается отдельно. А где их смотреть? Тут только... 3 рубля. А я вон туда смотрю. Побольше есть, поменьше. Побольше давай. Ну, за 4 рубля возьму один. И я замерила еще роль шторы. Нам надо 60 и 49.
а можно жалюзи. Ой, свет идет. А вон день-ночь. Не, я смотрю, они такие плотные. Вот это расстояние надо мерить. От штапика до штапика. 49 у нас на... Смотри, какие шторы, Вадим. Пошел. В открывающейся створке у нас 49, в глухой 60. Смотри, видишь, оно и вверх поднимается, и вниз поднимается. Я только не знаю, как они называются, эти шторы. Потому что все, видишь, они, я думала, будут какие-то полупрозрачные. Но на глухую нам надо будет, наверное, сверлить. А вот эти, кстати, классные, не? Как они называются? С этой стороны есть? Нет. Так, краска, клей и тазик. 4. Ни много, ни мало, а 63 заплатили.